Всем мое почтение, Лохвицкая Мира Александровна. В скорби моей никого не виню, в скорби стремлюсь к незакатному дню, к свету нетленному пламенно рвусь, мрака земли не боюсь, не боюсь. Счастье ли миг предо мной промелькнет, злого безволья почувствую льгнет, так же душою горю, как свеча, так же молитва моя горяча. Молча пройду я сквозь холод и тьму, радость и боль равнодушно приму, в смерти иное прозрев бытие, смерти скажу я, где жало твое? Спасибо.